Здравствуйте. Завершается ремонт по адресу Ивана Захарова, 17. В однокомнатной квартире площадью 45 квадратных метров. Коридор, стены, обои под покраску. Потолок комбинированный гипсокартоновый с натяжным. Гипсокартон сделали специально под шкаф-купе. Напольное покрытие, единое русло от коридора до санузла. На данный момент плитку закрыли для того, чтобы не повредить и не испачкать. Зона плитки с подогревом, теплый пол. Электрику в этой квартире переделали полностью. Совмещенный санузел. Тут была смонтирована душевая кабина. Позже будет установлена раковина. В данном месте инсталляция. Спальня. Стены также обои под покраску. Место под шкаф. Облагородили также гипсокартоновой конструкцией. Здесь позже будет смонтирована фреска. Пол ламинат. Тут такой вот необычный светильник, который можно двигать в разные стороны. Кухня-гостиная. На данной стене керамогранит. Напольное покрытие ламинат. Такая вот картинка. Ламинат переходит в плитку. Тут также плитку закрыли для того, чтобы ее не повредить. В данном месте будет располагаться сама кухня. Заранее уже выложили по размерам фартук. Потолок комбинированный, гипсокартоновый с натяжным. В данном месте будет располагаться барная стойка. Балкон полностью утеплили. Подогрев пола. Ну, в принципе, все. Спасибо за внимание. Обращайтесь к компании Мастерок.